когда вы листик мяты оторвали и хлопнули по нему или просто оторвали разные, разные, разные запахи идут. я такого таком лайфхаке точно не знала поэтому <сесс> <сесс> если хотите чтобы почувствовать ароматику надо похлопать либо корешок от оторвать ковырнуть и, угу. и тогда будет выделяться максимальная ароматика угу. а я знаю что есть разновидности сорта мята ну типа как мята для мохито там и какая-то обычная мята Есть есть мята там 5 видов есть острые есть типа, типа острая, есть которые типа болотная мята есть угу. лимонная мята ну, те, угу вы смотря для чего хотите использовать uh -huh. а, в основном ну, у нас так, вы не найдете такую экзотику там это два вида это, это обычная мята которая стандартная uh -huh. будет, или, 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 или. А, это просто очень интересно я почему спросила потому что в нутрициологии я например люблю еще эфирные масла uh -huh. у нас совсем они по-другому называются типа мята садовая мята перечная такие больше а, а, фармацевтические названия, да? Да, да это да, как вот сказать, вот вот в основном вот... идет, когда кто-то что-то объясняет, какой-то сцен, который соответствует какими-то uh -huh. профессиями.